я останусь со своей семье. Понимаешь? Я только сейчас это поняла, что семья есть семья, а ты так. А -а -а -а. поняла, понял. ты успокоишься. поняла, успокоишь? Красиво мое. Да, хорошо. Да? А, давай, тебе снять примеришь. Телефончик, дорогая, сюда поклады. Ага, -а, я конечно. Покупал. Я все, решила вот это с семьей остаться. Возвращай подарки назад. Платьечку, телефончики, а то вы поменяла ракурс она. Священник Алексей. Слухаю. Чем можно споживать кровь тварин або кровянку? Да он сам её споживает каждый день, наверное. Даже не стесняется. Написано в Библии. Ага, написано. Смотри, какой умный. В группа, да, с тобой в да, ты да, да. а Люда, ты стоять нормально можешь? Что тебя согнуло, как сутулу собаку? Что тебя выгнуло? Стань ровно, стой. Что это такое? Это подблогерский, или что? Это сами роды. А кто-то снимает. Да, да. Там же не там же не видно. Ну короче, звезду девочка схватила і почала у це крутить, козявить короче, да. А блядь, сука, дитина вже дома народилася. А, шо контент? Родинь не настояще. Роди не настояще. Та ти шо? А ти шо тільки взнала, що на тих всіх у вот, таких передачах уже давно родили, да, а потім знімають оцю порнуху всю? Це всю? Сидеть у це топче мороженое, тирамису, что вот тебе сейчас подскит. Кто пробовал? Кому нравится? Клубничное или тирамису? Пишите в комментариях, кому какие больше. Вот смотрите, ребята, такой бред. Поставил машину под дерево. У людей, вот как у людей. Ну что вот это нападало? смотрите, одни гусеницы какие-то. Поставил машину под орехом, кажется, что ему нападало на машину. Вообще, какие странные. Мальвина, блядь, что с тобой? Теперь понятно, что ей Мальвина назвал. Она ж по цвету вот этот, фингала вот это имя ей дал. Фонарика я израбил бесплатно. Ты замуж вышла? Ситуация такая произошла, ребята. Мы с Жоником кое-что узнали про Сашу бомжа. Угу. Что он натворил вчера? Что он насрал в огороде, блядь, может быть? Нет. Но вся важная информация для общества. Что бомж там натворил вообще? И не говори Маше. Я... Следим всей страной, что там происходит. Не говори Маше. Да. Он запретил это говорить, потому что это будет скандал очень жесткий. Капец, жесткий будет. Да? Он... Проблема мирового уровня. Вот это классная штука, в кого дома бассейн. Это сейчас в такую жару туда плюхнуться, вообще бешеная штука. Молодцы, кто поставил. Колян, разодай напои. Это не случайно. Так, давай, Колян. Кумас. Не, шар распробуй. На что похоже? Соус. Какой? Томат. Давай дальше. Колян уже все, вообще ни о чем. Я Аня, мне 35 лет, я скоро рожу четвертого, рожаю я, чтобы удержать мужика. Я Алина, мне 35 лет, у меня шестеро детей и рожала я их ради бесплатного жилья. Я Вика, мне 33 года, у меня пятеро детей, и рожала я их ради семейного капитала. все страшные люди, которые детей рожают, вот это гроши, удержать кого-то, это же вообще очень страшные люди.